Чуть-чуть мы вон жахнем сейчас. Ветерок вроде такой не сильно. Вот еще троечка пошла. Вот еще чуть-чуть. Черномура засиженная, вчера я перевел. А чуть в сторону отошли. Ветер, блин, непонятный какой-то. Вон кучка. И вон там гребнут где-то вот в конце села. Красненькая. Бля, ветер порывами какими-то непонятными, бля. Тех вон скинуло, блин. Гребут, бля. Эти вон так, короче. Просто тренировка. Короче, так. Просто полетик. Где вон стоят, ни красоты, ни хрена, ничего нету. Вон 4 штуки. А вот там. Еще где-то сзади. Вот. Летят два.